Там, где обычно должно быть тихо, стучит станок. Сотрудник библиотеки демонстрирует возможности электролобзика, выпиливает фигуры животных. Игрушки, пазлы, мастерить можно все, на что хватит фантазии. И это лишь начало. Скоро здесь откроют целую творческую лабораторию. Говорят, идея не новая. Этакие народные мастерские при храмах наук давно мировая практика. Не в первый раз появляются такие мастерские в библиотеках. Это по всему миру. И сейчас такие же мастерские есть в крупных городах России. Но в нашем, к сожалению, пока такого нет. Я думаю, это будет очень интересно совместить одновременно и литературу, и что-то такое, что можно сделать своими руками. Посетители юношеской еще и вышивать могут. С недавних пор, как привет из прошлого, здесь появилась швейная машинка марки «Зингер». Досталась в дар от читателей. Тогда заработал клуб «Мода из комода». Теперь библиотека старается угодить и поклонникам современных ремесел, таких как 3D-рисование. Это и другое оборудование разместится в отдельном зале. Под нужды мастерской отдадут бывший тет-а-тет. Это было неплохое пространство для индивидуальной работы и работы малых групп. Оно было любимо пользователями, и там было достаточно большое количество литературы. Но мы, подумав, пришли к соглашению, каким образом мы сможем не ущемить ничьи интересы и все-таки сделать этот проект в нашей библиотеке. Книги встали на полке, читатели получили свои новые уютные места, и я думаю, что лаборатория тоже будет очень уютной и востребованной. В другой библиотеке, национальной, реализуют самый дорогостоящий проект. Почти 3 миллиона рублей пойдут на создание региональной сети центров информации и поддержки талантов «Легион умников». Это уже комплекс мероприятий. На базе 15 библиотек откроют коворкинг-центры, которые будут популяризировать предпринимательство среди учащихся. Это учащиеся, да, которые способны создать продукт. Мы их научим, как это делается. Но в основном, как показывает практика, дети умеют создавать продукты. Просто они не умеют правильно к ним относиться, описывать и так дальше. А в принципе идея есть достаточно жизнеспособные, которые, в принципе, можно реализовывать в жизнь. Не в первый раз получает президентский грант и историко-реконструкционный клуб «Кречет». Теперь активисты решили повторить маршрут геолого-разведочной экспедиции 15 века. И не как-нибудь, а по воде на копии древнерусской ладьи. Специально для регионального проекта ее возведут на известной Петрозаводской судоверфи. К началу экспедиции участники планируют хорошенько подтянуть физподготовку. Ведь управлять ладьей будут с помощью весел. Экипаж всего 11 человек, получается 4 пары гребцов, капитан кормчий на рулевом весле и 2 члена экипажа, которые будут менять сразу 2 гребцов. То есть такие будут вахтовые смены. Вот таким образом пойдем. То есть преимущественно весь поход, скорее всего, пройдет именно на веслах. Старт намечен на середину июня после весеннего половодья. Начнут экспедицию из деревни Переволок Ухтинского района, а финишируют в Усть-Цильме. Окунуться в историю решил и Центр созидания. 1 300 000 рублей из фонда направят на создание музея учительства. Мы попытаемся воссоздать образ педагога. Педагог, который работал в разные эпохи становления педагогического образования. Поэтому в центре внимания личность педагога. Сама архитектура педагогического пространства, все, что воссоздавала наша система именно на протяжении 2, даже 3 столетий. Начальная школа, она являлась одним из элементов культурной среды. И учитель был проводником всевозможных идей просвещения, народное чтение устраивались для неграмотных крестьян. Кроме того, приобщение к русскому языку происходило именно в рамках школы, так как местное население было в основном коми и на русском языке практически не разговаривало. Реальную экспозицию с документами и фотографиями дополнят виртуальной. К примеру, переместиться в класс земской школы можно будет просто надев специальные очки. В техническом плане проект, пожалуй, самый сложный. Как потому, что он уникальный, так и потому, что у нас очень сжатые сроки. У нас 3 фактически программных продукта. Это дополненная реальность, когда мы на реальную картинку накладываем виртуальные объекты. Это виртуальная реальность для HTML, то есть для браузеров, чтобы любой человек мог в интернете посетить виртуальный музей.
Открытие реального музея намечено на конец февраля, как раз к празднованию 80-летия Республиканского института развития образования, который сыграл важную роль в становлении и модернизации коми-школы. Символично, что музей учительства разместится в одной из аудиторий учреждения. Таисия Жакова, телеканал Юрган, Сыктывкар.